Ребенок не может ни на чем сосредоточиться. Как он будет сидеть целый урок? В первом классе достаточно уметь удерживать внимание в течение 10-15 минут. Школьный урок– это не одно нудное долгое задание. Даже в старших классах ребенок на уроке работает с постоянной сменой деятельности. 5 минут опрос, 10 минут новая тема, 10 минут отработка, 5 минут закрепление и так далее. Если вы понимаете, что даже 10 минут для вашего ребенка испытания, то приступайте к тренировкам. Приготовьте таймер и различные задания. Начинаем тренировки с 1 минутки и постепенно, день за днем, увеличиваем время.